Понимание, здесь не только вьетнамцы маленькие, еще и курицы. Сейчас я подойду ближе. Карликовые с Майнкрафта курицы и петухи такие же. Бедолага 1,20 м. Боже мой. Что такое? Ты посмотри на это. Вы что, вообще не хаваете овес там или что? Офигеть, они Майнкрафт на маленькие. Помойка, понимаете, да, размеры? Отвечаю, они с Майнкрафта все.